Замовником вибуху на території Сполучених Штатів посольства може бути російська сторона. Таку думку висловив радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. За його словами, таку провокацію могли спланувати задля демонстрації того, що в столиці України, начебто, небезпечно. Моя личная версия, это, что мотивы этого, этой провокации такие же точно, как выстрел по, консульству Польши в Луцке, такие же точно, как организация фейковых акций протеста якобы поляков, якобы бальга. Я думаю, что в конечном итоге это сделали по задаче из Российской Федерации. Цель очень простая. Это хороший повод о сбаламутить информационное пространство, попасть на мировые, возможно, так сказать, ленты информационных новостей и сказать, что в Киеве небезопасно. Каких-то других мотивов я, честно говоря, не вижу.